Так, ну что, друзья, мы на очередной локации. Мы приехали в эту усадьбу. По легенде, она заброшена уже больше века. И сегодня мы проведем здесь ночь. И наша задача разобраться с тем, что здесь происходит. У нас с собой есть детектор, у нас есть с собой шкатулка звуковая и также звукозаписывающее устройство, на которое мы будем сегодня записывать какие-то потусторонние шумы и делать различного рода эксперименты. Сейчас я предлагаю, что пройдемся вокруг здания, посмотрим, что как оно. Но я думаю, здесь не только птицы. Это самое большое здание, в котором мы были. Тебе не кажется, что здесь значительно прохладнее, чем снаружи? Пускай записывается. Стой, слышишь? Шаги. Офигеть, еще смотри. Если здесь кто-нибудь есть, дай знак. Ну, выглядит масштабно, да? Ну, оно выглядит одновременно и пугающе, и завораживает. Ну, вход есть в это здание, поэтому я думаю, сегодня будет попозже. Друзья, страшно даже подумать, что в таком месте может быть что-то, что скрыто от потусторонних глаз. Вы просто посмотрите на этот масштаб. Смотри, слева там пристань какая-то. Но я думаю, это уже все современно. Что твои предположения, Дима? Мы найдем сегодня что-нибудь? Надеюсь, нет. А ты как думал? Слушай, ну вполне вероятно. Каждый раз думаем, что ничего не найдем, и каждый раз что-то. Ну да. Офигеть, посмотри на эти колонны. Какие нездоровые. Чувствуешь себя совсем маленьким человеком. Но пока что это самое большое здание, в котором мы были, да? Но пока еще не были. Слышал? Пролетело. Ты видел? Я не видел, но я слышал. Ну, на камере, скорее всего, будет. Вон, по стене ползает. Вот там ползало по стене. А, это птичка. Господи, я заметил уже. Так, ладно, что, пошли тогда ко входу, будем пробовать проходить. Пойдем. Но я думаю, здесь не только птицы. Я надеюсь, тут только птицы. Ну что, друзья, мы у главного входа. Я предлагаю входить. Погнали, Дима. Может, не надо? Может и не надо. Табличка висит, что лучше не заходить. Но вообще, если честно, у меня плохое предчувствие. Может, вернемся? Ну что, заходим, видишь, замок, но он открыт. Я думаю, в любом случае сюда туристы заходят посмотреть. Офигеть. Смотри. Ого. Какие-то документы. Тут еще что-то. Смотри, Димон, портрет. А? Портрет. Это, наверное, Ага. Ну, графиня какая-то. хозяйки так, кто жила здесь. Ну, скорее всего, да. Вы меня знаете, что вот эта штука больше всего пугает? Рояль? Да, подожди. О, господи. Тихо. А здесь кто-нибудь есть? Нет. Ура.
Знаешь что, вот, Охренеть, конечно, он рояль большой. это прекрасно, но если я услышу, как он играет, ну это все. Я сваливаю. Ты всегда сваливаешь. Я всегда сваливаю. Слушай, я предлагаю, смотри, сразу не будем сейчас никуда заходить. Здесь поставим камеру, возьмем шкатулку музыкальную, попробуем со шкатулкой, и тогда уже пойдем смотреть другие помещения. Окей. А Так. эту штуку будем? Да, тоже достану и будем с ней ходить. Окей. Куда поставим? Подожди, что ли? Ну смотри, шкатулку можно вот на столик поставить. Тихо. Ну, Это смотри, она я даже на думал, русском это- языке тут. Это Польский какой-то. современно. Герб. Так, ребята, эта шкатулка, она не движение, просто ради эксперимента посмотреть, будет ли вообще в принципе что-то отзываться. Смотри, слушай. А балерины там нету крутящейся, нет? Нету. Слава богу. Она механическая. Мы думали, типа, сделать из нее какой-то детектор, ну, там, датчик движения и так далее, но я думаю, в следующий раз. Но если что-то заиграет, то это будет признак того, что что-то может быть. Да, Так, смотри. я буду убегать как в мультиках с дымом. Так, подсвети. Короче, смотрите, ребят. Это по нулям, и вот когда мы будем ходить, если что-то покажет, К металлу как вон, пробуй к этой прислонить. не, ну к металлу навряд ли, к телефону там, да. А, Еще это к же чему-то. магнитная поля. Да. Просто с металл детектор. То есть он на электромагнитное поле реагирует. Но, соответственно, все вот эти вот потусторонние вещи, они как будто вот эти поля и фиксируют. Так, ну что, я предлагаю тогда осмотреться. Ну да. Блин, стрёмно смотреть, потолки. Насыпается. Это Вот да. там вообще прогнило. Блин, надо, короче, очень аккуратно. Так, ну что, это центральный холл. Центральная комната. Бля, смотри, потолок. Нет, туда лучше не ходить. И здесь посвети-ка. Тоже заколочено. А там потолок обрушился. Так, ладно, давай тогда пойдем Да. по сюда. более безопасному. Пошли, там справа дверь еще. Так, ну что, идем дальше. Смотри. Куда? Вот, наверх. Офигеть. Иди посвети сюда. Блин, а как наверх подняться? Ну-ка. Ага. А, смотри, там потолок. Ну здесь тоже потолок, да. Капец. Да, лучше Вообще ничего живого от этого здания нет. Ну, стены только стоят. Бля. Ты первый. Я камера, ты первый. Возьми вот это, дай мне фонарик. Девочка какая-то. Подожди, еще давай вот сюда зайдем. А это вон на улицу выход. А, смотри. Это подлестничный. А что тут тоже комната какая-то была? Кладовка может какая.
Здесь тоже все это разрушено. Так, ладно, пошли в подвал. Блин, тут прям над нами смотрим десятки ключей. Ага. Капец. Кстати, ребята, есть легенда, что в этом подвале есть какие-то потайные ходы, которые, ну, как туннелем идут на другую сторону реки. Вот. Но здесь, слушай, тебе не кажется, что здесь значительно прохладнее, чем снаружи? Тут очень холодно. А нет ощущения, что кто-то наблюдает за нами? У меня всегда такое ощущение. Ну смотри, проводка. Ну это все современное. Ну это да. Я думаю, что здесь было склад Тоже какой-то. бабушка. Или большой холодильник. Ага, пыточная. Ага, да, конечно, пыточно. Колодец. А может это и был раньше проход какой-то, его засыпали? Ну, лестница какая-то. На ту сторону реки, типа. Подожди, Там там в ещё всех какая-то зданиях дырка. должны быть какие-то выходы. Специальные. А, ну это в другую комнату. Так, пошли дальше. Это канализация? А? Канализация? Трубы. Все посрезано уже. Я Ну, предлагаю, какая-то слышишь? штука молчит, слышишь? Я предлагаю поставить еще тоже одну камеру здесь, вот туда на проход. И пускай записывает. Стой, слышишь? Шаги. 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 Да ну нахуй. Не-не-не, подожди, дядь, не иди, подожди. Ты слышал это? Я пиздец как слышу. Это ненормальная история. Давай поставим по-быстрому одну камеру и пойдем. Так. Блядь, наоборот, надо туда оставить, если мы слышали. Не, сейчас поставим одну камеру и пойдем обратно наверх. Ребята, мы идем на этот звук, который мы слышали. Это фигня. Ну, там было 0,90 или что-то такое. Тихо, ты слышал это? Блядь. Да, над нами пианино. Офигеть, еще смотри. Факелы какие-то. Ладно, хер с ним пианино. Вот это пианино, ребят. Твою мать. Интересная шкатулка, что-нибудь. Ну я четко слышал. Я тоже слышал. Ебать. Но был не такой, был какой-то мягкий звук. Давай, может, проведем тест с диктофоном? За собаки. Может, с диктофоном, да. Может, мы его Ага. Может, мы его и пошли отсюда. Мы не можем идти, просто так надо проверить. Иди сюда, давай на камеру, что это было.
Пишет. Тихо. Здесь кто-нибудь есть? Если здесь кто-нибудь есть, дай знак. Блять, ветер, нахуй, как подул. Сука, с главного входа, блядь. Офигеть. Чё ты? Что? Очкуешь? Я чё очкую? Я отсюда свалить хочу. Тебе мало было доказательств? Тихо. Сейчас послушай. Тихо. Здесь кто-нибудь есть? Если здесь кто-нибудь есть, дай знак. Блять, ветер, как подул. Сука, с главного входа, блядь. Офигеть. Очкуешь? Я очкую. Ничего нет, ничего нет. Так, ладно, тест с микрофоном. Нам ничего не показал. Но наши уши хорошо это слышат. Я отчетливо это слышал. Стук? Стук и клавишу. Да. Клавишу я слышал очень хреново. Вот стук был как будто вот над головой прям. Ну не знаю, я и клавишу слышал достаточно отчетливо. Вот как будто мы либо под этим были, либо рядом. Так, ладно, давай заберем. Это все. Я еще предлагаю, слышишь? Мы не во все зашли. А? Мы не во все помещение зашли. Там еще вторая дверь была. Да, справа. Так, ну что, тогда заходим еще во вторую дверь. И это последнее, наверное, место, куда мы сможем попасть. Хотелось бы на второй этаж, но на второй этаж я, если честно, не нашел. Там никаких лестниц, ну, либо куда можно подняться. Там была лестница, но ее разобрали. Ну, может. Пока с этого прибора электромагнитная тишина. Но то, что мы слышали там, это явно ненормальная история. Ты уверен, что мы хотим это снова сделать? Не уверен. Слушай, вот как будто бы фильмы ужасов учат, что не надо заходить туда. Тихо, тихо, тихо. Ты слышал? Нет. Нет, ты не слышал? Нет. Вообще, ребята, семья, которая жила в этом дворце, она исчезла в один день. Проход закрыт, слышишь? Наверное, опасно там. Смотри. Вижу. Лучше туда не ходить. Может, там тоже потолков нету. Может, там пола нету, потому что потолок на первом этаже был. А, ну Вот да, в чем кстати. дело. Ладно, пошли туда вниз. Смотри, на балконе. Ага. Я думаю, что металлическое. Да. Так, ребята, как и сказал, что вообще в этой усадьбе семья ушла в один день. Это достаточно, странно, согласитесь. Это очень странно. Наша задача просто, по сути, проверить, что произошло. Посвети-ка туда. А, бля, вот здесь то же самое, смотри. Ага. Все просто разрушил. И смотри, еще один подвал.
Пошли. Ну, мы уже были в подвале, зачем? Так, ладно, я давай детектор положу, он все равно запищит. А, ну запищит от того, что у меня здесь было. Ладно, давай его тему не держать вот так. Дай мне фонарик. Так, ребята, в подвале. Как всегда, происходят самые странные вещи в таких усадьбах. Блять. Охренеть, и туда, и туда. Куда идем? Ну, налево. Ну, конечно же, идем направо. Блять. А, ну здесь одно помещение. Я не могу понять, где. Если есть проход, точнее, если он был на ту сторону реки, то где он? Наверное, та труба, которая засыпана. Там же была какая-то лестница. Блин, что вот это в стене за реки? Бля, я не знаю, Дима, иди сюда, свети, потому что, блядь, подвал это самая стрёмная херня. Здесь тоже комната. Какое-то окно Маленькие ступеньки. заложено. Не, я думаю, это какое-то окно. Ну, пошли еще туда. Если честно, я... А здесь все, здесь тоже ничего нет. Машина туда направо. Я хочу быстрее свалить после того всего, что я слышал. Это Серьезно, первое блин? место вообще, в котором нам удалось что-то зафиксировать. А, подожди, все? Ну да, получается. Тот подвал был больше? Да. Офигеть. Так, ну поэтому магнитному тоже ничего нет. Детектору ничего нет. Ну, вот в том подвале он пищал несколько раз. Ну слушай, ну сейчас из-за того, что подходим близко к камере, допустим. Она-то же все равно все излучает. Он пищал, потому что Посмотри, рядом с нами какая что-то печь. находилось, а не камера. Что там валяется. Да, целая балка. Да. Лучше туда не идти. Ладно, ребята, выходим. Ну, плитка, смотри, какая. Это все оригинальное. С тех Офигеть. времен. Слушай, по сравнению вот с этим, эти всякие новые дворцы, коттеджи, такая фигня на самом деле. Ну, здесь стиль другой был во времена, вроде, поэтому. Так это прикинь, на то время они оббахали такой дом. Этой плитке уже больше 100 лет. Какую ста? Это из 1800-х. Так я же говорю, больше 100. Больше 200 300, мне кажется. И она в идеальном состоянии. Тут, в принципе, все в отличном состоянии. Ну, не считая, конечно, крыши. И вот это вот все. Ладно, ребята, выходим. Что, друзья, эта ночь была достаточно странная, и у нас 100% есть доказательства каких-то аномалий, которые здесь есть. Факт того, что мы засняли, ну и как засняли, для того, что хотя бы мы слышали, он остается фактом. Поэтому, ребята, если вам понравился этот выпуск, пожалуйста, поддерживайте подпиской, лайком. И не забывайте писать комментарии, куда нам отправиться в следующий раз.